Де діти? Не знаю. Можна залишати. Показувати вообще не в Україні сказалось таким не можна. Бо Крим наш амори за Росія ходять, як матір родила. Я против історія на мільйон. миллион. Осознається. І фотографірують свої силуети. Я не сижу на, на попі. Я роблю. такого поля больше ни у кого нет. Все. Барселона. <laughs> И сегодня я иду в гости до Марины. Марина. Игропрактик. Международный. Проводник по цигуну. проводник духовної практики, терапевт китайської міжнародної медицини. Пішли всередині таке подвір'я. Є басейн, що є суперклас для людей, котрі з дітьми, і не тільки. Це один ЖК. Ось я йду в другий корпус. У мене є пін-код, Тут прямо вхід як бізнес-центр. Зараз я віду. -код. <гум> так, так. Я знаю, що тут зліва ліфт, бо мені про нього вже сказали. Поїхали. Схоже, чи то на бізнес-центр, чи то на готель. Розберемось. Так, опачки дзеркало. А? Це добре, навіть якщо у вас немає вдома дзеркала, ви можете подивитись перед виходом. На себе так дуже довгий, довгий. Боже, скільки дзеркал! Боже, скільки дзеркал! А, довгий коридор. До речі, я розумію. Тут ще такий вайб, як ти реально в готелі на відпочинку. Це прикольно. Прийшли десяточка. Привіт! Хова! Він. Краса яка. Що це? Це у мене круг Сансари. Я привезла танку с Непала, и і вона якраз про те, як ми страдаем в нашем бы Мені все цікаво в тебе. Заходь. И я навіть не знаю, як тепер я буду монтувати, взагалі тий Боже! Аж... Два слова. І також звідки. Це теж Сніпава. Це я все Клас. привезла Сніпава. Ті, которые китайські танки я попрятала все. А сейчас у меня дома висят только непальские, и все непальские, они как раз вот связаны с созданием благополучия в доме. А это про мудрость, это про мудрость, это бог мудрости Маджуши, для того, чтобы у меня дети мои, которых трое, чтобы они хорошо учились. А где Двое в Туреччине, одна тут земная, двое поехали до тата, Mm -hmm. На відпустку. Точніше, я у відпустці. Mm -hmm. Тому що 9 місяців на рік я з ними знаходжусь. Але зараз в мене є гості. Приїхала мама з Україною, з братом, але брат зараз з сестро, сестрою, сестрою, ні, це, це він дядько моєї дитини. Mm -hmm. а Мати до, до України поїхала. Я зараз одна. Одна дома це для мене щастя з тобою. Скільки квадратів ця квартирка? Не знаю. Чудово, <рес> що тут було, mm -hmm. чого не було. еще купила, угу. я где стала, знайшла шла, подарувала. Ну по наследству. На самом деле вся мебель здесь была, мебель во все комнаты, вся аппаратура, ну кроме телевизора. И я поменяла ковер, потому что тот ковер, который здесь был, конечно же, мы его быстренько заляпали дети же, поэтому я сменила ковер, а так в принципе тут все как и было, только вот личные мои вещи, вот эти вот маленькие всякие побрякушечки, а там аппаратура вот по Копечки, э, холодильник, все это, это то что тут было. Так, как тут Ой, слава богу, господи, вот это мои рученьки можешь заматывать, ну все по классике, по классике. Да. Микроволновка и духовка и посудомоечная э, угу. машина и кит. У и... тебя есть кит, Чи кошка? Боже, и пылесос. Амуре. Боже, у тебя живый пылесос, то моя Мария. Комната подростка, не пугаемся. И вот так вот. Здрасте. Здрасте. Привет. Привет. Это комната подростка, в принципе, но живут здесь младшие дети, mm -hmm. и я специально купила э, второй этаж, потому что второго этажа здесь я То есть была была, была, была только вот эта нижняя э, кровать, mm -hmm. и я вот сделала такую вот настроечку, чтобы дети там могли э, спать. Ой, это можно yeah. снеговень будет там именно. Ёлочка, я хочу елочка лежить, То есть на потолке. Да, места здесь немного. Поэтому приходится все запихивать на самом-то деле. Я Вещей разумею. почему-то много. Я дуже разумею. Я реально кажу. Так. Я дуже разумею. Я приехала сюда с четырьмя чемоданами. Я а за раскирки? Дуже богато. Дуже богато. Слуха, так вона я бы реально тут Не просто для дітей. В принципі, якщо так, дітей. На дорослу дітей... людину також. Якщо дітей немає вдома, можна залишатись. Ось. Так. Якби мені не було де жити, то в принципі я могла б залишитись. А за вікном у нас вікна. Оп? Це мой чемодан путешественник, який регулярно теряется в різних авіакомпаніях. Але повертається додому. Додому завжди. Мое мое место. Вот вещи, которые на этом столике, это все дорогие для меня вещи, которые были мне подарены учителями, которые я привезла с Непала, с Китая, с Индии. Это, то есть те самые вещи, которые для меня прям вот дороги. То есть единственное, что я не хочу, чтобы пропало в этом доме, это вот как раз вот мой алтарь. Это вот самое ценное, что у меня есть. Знаешь, это, если выбирать, что я возьму с собой, одежду или мой столик, я возьму столик. И со всеми вот этими вещами, которые есть, и все все эти вещи, все эти атрибуты, они имеют свое значение. И, например, вот если брать про вот такие вот статуэтки, да, то есть эти... это не просто статуэтки, они уже наполнены, то есть их заполняют, и все статуэтки должны быть наполнены. Вот здесь вот есть реликвии, мантры, я отдаю это в монастыри, их начитывают и, как, знаешь, такому по преданию наполняют духом. То есть эта статуэтка не просто статуэтка, она живая. Поэтому э, вот то, что находится у меня здесь, это уже все живое, все наполненное и все имеет действительно очень большую силу. Вот. Так, это моя мала. Я ее тоже купила на Востоке. Это мало и бусины из сандала. И знаешь, вообще на самом деле личные малы показывать вообще нельзя. Теперь продайте всех для а, да, заколдовать. заколдовать. Ну, в общем, это вот те самые малы, с которыми я прохожу свои обеты по чтению мантр, и у меня сейчас идет как раз начитка одной мантры, которую мне нужно начитать сто тысяч раз, и она как раз начитывается на эти малы. Потом я эти малы подарю своему ученику. у нас шум его называют. очень классный, все любят него и всегда спрашивают, Марина, что это было? Что это было? Так, смотри, вот эта вот чаша, которую я привезла последнюю из Непала, это прям моя любовь. Я как... Она когда зазвенела, я поняла, что я не могу ее не взять. Хотя у меня сейчас 25 чаш, была сделана в полнолуние. Это непростая чаша, и я за нее заплатила 400 евро. Так, и зараз все глядащие, которые блядь, Трошки добріше і щасливіше. Так. Я серйозно. Я теж. Это шаманский Бубін. Это вот мой любимый друг и проводник в моих медитациях. Я выберу с собой на на ретриты. он со мной путешествует. И в динамических практиках это прям незаменимый мой помощник, потому что он дает такое звучание, вибрации. И очень крутой темп для того, чтобы люди потряслись и вытрясли из себя все лишнее, все то, что застряло на уровне ума, на уровне сердца, на уровне тела. А я знаю еще такие динамичные медитации. О, огонь! Так, кто знаю? у кого бывало, Давайте там да, плюсик, я не знаю, лайк, а если нет, то запитайте, мы домой ответы. Да, да, это топ. Ну да, это очень это непростая книга на самом деле, и это у меня настольная книга, это книга как раз про духовную практику которые собраны все техники, практики как раз вот тибетского буддизма. И вот здесь вот не просто практики, а разъяснение того, как правильно практиковать и как правильно вести духовную жизнь, то есть как прийти в саму духовность, потому что... Это вот древние знания, и они как раз вот позволяют человеку действительно познакомиться с собой и чувствовать происходящий мир, то есть чувствовать тонкий план, то есть где ты находишься, что ты делаешь, что тебе нужно делать, то есть научиться чувствовать себя. Марин, да. я пробачаю. А что делает друг Венсда у тебя в дома? Я не знаю. Когда мне постукали в двери, сказали, это вам. З Китаю приїхало. Мої діти користуються моєю банківською картою та Aliexpress. А ваші діти користуються. Ваші вашою діти картко... Користуються вашою банківською картою. Опа. Смотри, у мене даже є з Криму. Он уже погризаний. А тобто його можна викинути, але я не можу викинути Крим. Не треба, бо зараз у нас він також трошки відгризаний. Він, є. він від, да, відгризаний, але він є. Він, є. він є, бо Крим наш. Лайк like yeah. за Крим наш і у кого є магніти на холодильнику? Також yeah. що? Лайк? Like. Like. Yeah. Або yeah. Так. Так, так. Марін. Це yeah. що за пакет? Барбаріс. Марін. А що це таке? Оце все таке тут. Це що? Джем. Тютюн. Тютюн, а я бачу, вони це тютюн покурили тю і почали танцювати. Це з тебе є тут кальян? Так, в мене є кальян, я. Маю вот так. час увечері, коли я хочу побути сама. просто розмишляти. Є таке слово розмишляти? Ну, Не розмишляти первое... немає. Роздумувати. <гум> думки так. ганяти тут також. Барбариса. <гум> <гум> да. Барбари да, барбариса в мене дуже багато. <гум> так у нас тут картопелька чи що там? Це яблуки. Ці а, це вчора мені моя дитина робила шарлотку. Бачу це... Да. це моя Ого. дитина. Вчора... Привіт, дитино! Привіт, дитина не зробила шарлотку, звалила де не з'їла нічого. Я зараз тут буду на три години. У мене є сальце. Угу. Копчене. Тобто це такий да. фетиш Український? Ну, він не український, але З він... Прорості. Да, прорості. він мені так. дуже нагадує дитинство, тому що в дитинстві ми їли таке ж саме сало. І Ось, це дивіться, так, ціна. Дивіться, ціна на сало 4 євро. Навіть ну... <свят> менше. Якби ти знала, які ціни у нас зараз в Києві? Так, я знаю. <свят> да? А ты знаешь? А, ну, то я знаю. Так, угу. можно я трошки да, заморозку? Конечно. Ну, давай, расповедай сама уже. Так. Я ж не в себе дома. Так, вот это вот у меня грибы. Грибы грибные, я эти грибочки люблю делать с картошечкой, с супчиком, ну, короче, я обожаю грибы. Но больше всего я... обожаю грибы. Но не те грибы, о которых вы думаете. А ты про Ты чула про мухоморы зараз все едят? Я против любых веществ, изменяющих сознание. Сразу скажу, а я вас, грибы и прочее, дурня, для того, чтобы прийти к просветлению, не нужна. Боже мой, я мало запытаться в это питание. Дякую. Артишоки. Вау. это вот артишоки это самая лучшая вещь для тех, кто злится. Да ты что? А чему? Потому что на самом деле артишоки хорошо действуют на нашу печень, а в нашей печени живет злость и раздражение. И получается, у тех людей, у кого больная печень, чаще всего раздражаются. Поэтому ешьте больше артишок, будьте добрее. сосисон А, вот, вот. Иди. Я любитель мидия. То есть в Іспанії біля моря у тебе заморожені ми. Да, потому ну, что це? я боюсь отравиться. Море продукти должны быть всегда свіжі. А проконтролировать ресторанчики, в которые вы просто зайдете покушать, невозможно нереально. О, слухай, це прикольно. То есть коридор одразу в принципі можна э, перелізти на кухню. Це молодшого, середнього. Що в нас там з туалетом, з душом? Боже, в Україні, опасна. В Україні сказалось, таким не можна. Дуже-дуже велике дзеркало. Так. Подивіться, тут просто можу, скільки людей дивитися на себе, просто в дзеркало. Так. Знакомые по дому делают вот в этом месте фотографии и делают его вот так вот. Закидывают вот так вот руки, выключают свет и фотографируют свои силуэты в зеркале. Украинцы? Так. О, в этом душе было много людей. Дуже много. Слушай, ну он такой не маленький. Маленький, но... но не маленький. Ну как, здесь помещается только один человек. Ну, нет, не один, 200 два. Кг? два хорошо помещаются. Прикольное мыло и дуже прикольно мыльница. Так, ракушка. На самом деле э, здесь квартиры маленькие. И то, что мы сейчас находимся в такой квартире, это исключительно из-за того, что это новая постройка. В старых постройках все намного хуже. Потому что в старых постройках э, тут же не сносят дома, тут все старенькое. И как раз вот здесь на чем все держится? Нету отопления, нету кондиционирования. То мы сейчас с тобой находимся в, в хороших апартаментах, потому что по-хорошему в Барселоне нормальную квартиру очень сложно найти. Поэтому э, то, что вот мы сейчас видим, это один из лучших вариантов, в которых можно жить в Барселоне, учитывая современность. Если не современность, то все намного хуже. Слухай. Но ну, снята квартиру достать тяжко тут. Мы бачим, мы с тобой в туалете mm -hmm. разговариваем. Да, а, мы с тобой комфортно. разговариваем в туалете, нас это не смущает. На самом Я деле... Э... Я вот на туалете сижу. Вы, Да. На самом деле, то, как я сняла квартиру, это вообще история на миллион. Потому что я когда сюда приехала, у меня была подушка безопасности. Я приехала сначала снимала комнату, потом я была в хостеле с маленьким окном под крышей, где было ужасно жарко. И у меня осталось в кармане ровно полторы тысячи. Ровно полторы тысячи. Я думала, если сейчас в течение двух недель не найдется квартира, мне придется возвращаться в Турцию. В Турцию, слава богу, у меня есть квартира. И ты знаешь, на чем все закончилось? Что мне предлагают эту квартиру с такими условиями, что нужно заплатить только один депозит и 600 евро гарантии. То есть у меня в кармане uh -huh. ровно 1600. Я оплачиваю квартиру. Ну, знаешь, это доля. Да, это доля Боженька, все знаю. Я такая, ну ладно, ну как бы не судьба, значит, уеду домой. И в итоге вот я нахожусь в квартире за 1600. То, что говорят, нереально снять такую квартиру. Вся квартира коштует 1600 евро Это то, что евро я заплатила за вход. Нет, а, ты, это я за вход заплатила. Ага. То есть а, вообще 5000 надо, чтобы заехать в квартиру. Так, ну, Сегодня ага. Да. Здесь у меня квартира стоит вместе с коммуналкой, со всеми расходами, вместе с арендой, мне она получается 1600 евро. Класс. Реально гарні дуже умови. Я бачила yeah. дуже багато цікавого. Клас. Uh -huh. О, так тут стоп, балкончик в тебе є. Yeah. Слухай, так в тебе тут маленька тераска. Well, так, так. А голі сусіди тут є в тебе? Uh, Т... По бо бо в Іспанії so really. на пляжі всі ходять, як матір yeah. діла, а мені незручно, а їм нормально. Yeah, їм нормально yeah. що тобі зробити подарунок. Одну танку, которую я привезла с Катманду. Это, Боже. Э, ручная работа. это, э, так, суржик пошел. Это восемь благополучных символов. Эта картина должна быть дома у каждого человека. Ак, дивись, это барбарис. Я тут mm -hmm. нашла барбарис. Барбарис, ну погнали. погнали. Выглядая как куньки. Куньки. Я роблю плов з курочкою та з барбарисом. Це найсмачніше, що ви їли б З рису. Не будете в Испании заходит на, на, на рис Барбариса? На рис Барбарисом. И на Гру Лила. До речи, да. я знаю, что да, ты. Так, ну так. то зараз предельно что-то рассказать. Лилу я провожу очень много лет, и за все это время я уже научилась проводить ее в разных форматах, и конечно вот да, мне часто спрашивают, а как же онлайн? И на самом деле онлайн и очно, оно не отличается на самом деле ничем, потому что мы все равно но находимся вконтакте мы проделываем те же самые шаги все то же самое обсуждаем поэтому лила возможно в разных вариантах и очная и офлайн и онлайн и в групповом формате и даже в семейном были у нас такие варианты это не просто игра лила и не просто поле это мое авторское поле то есть такого поля больше ни у кого нет это то что сделано под меня с моих четких указаний. Что за горишек тут? Украинский. Из Украины? Сейчас очень много людей находятся в тревоге. Угу. У всех очень большие опасения насчет будущего. И есть как раз вот эта вот проблема, что каждый думает о том, как какое у него будет будущее. То есть как простраивать эту реальность. И очень много тревоги из-за того, что еще не произошло. Но здесь даже не проблема самого человечества да, в этом всем, а в том то, что мы в принципе живем в мире тревоги. То есть все вокруг нас тревожное, и энергия тревожная. Да? И вот то, что вот я сейчас для себя вижу, да, потому что мне тоже тревожно. Я одна с тремя детьми, мне надо обо всем заботиться, мне нужно все время, чтобы у меня все было правильно, да, вот правильно при переезде в Испанию со мной начали происходить чудеса. Вот как раз вот с умом. То, что ты сказала. Я начала останавливаться. Я начала замедляться. Потому что в Киеве я вообще не сижу. Я не сижу на, на попе. Я даже когда приезжаю в гости, я все время встала, села, встала, села, встала, села. Я не успеваю поговорить с людьми, потому что мне надо постоянно куда-то бежать. А сюда я приезжаю, мне так раз, такое, знаешь, размеренное состояние. Но размеренность, знаешь, в чем? Что меня здесь научило вот быть вот поистинному в моменте, поистинному понять, что такое осознанность. Потому что мы все со всех округ знаем, мы слышим осознанность, осознанность, осознанность. А что такое осознанность? Осознанность это вот сейчас ты и я, когда мы смотрим Тут на друг друга. Все. Другу. Другу, Слухай, І, а, Я дуже-дуже дякую, що я реально дуже случайно про тебе дізналася. Це каб'єт. Да. Мені да. хочеться зараз буде. Давай чаю поп'ємо. Давай.